Кто до чего звук? Кто звук на лапу давать, то ему удобнее шить. А у кого нет денег, то правильно, ему лучше в Беларуси, потому что там порядка больше. Я была в Беларуси, и мне больше нравится Беларусь, потому что там и за порядком больше следят, и ну, больше культура выше. То есть там ну, даже люди не такие, как у нас. То есть, там все как-то подобрее. В Беларуси, видите, там и... Чуть-чуть больше порядка. Хоть там и гоняя а Лукашенко, батько их. Ну там больше порядка. Там и колхозы есть, и заводы есть. Тут все порезали, все разобрали, разворовали, раскрали. И все. Батареи холодные, воды горячей нету. Куда не звони, куда не ни говори, никому ты не нужен. И тут есть свобода слова, и если президент выбирает каждый <laughs> руку одного и того самого, я думаю, это неправильно. Я бываю в Беларуси каждый год. Если взять, допустим, пенсионеров, то, конечно, им значительно лучше живется, чем пенсионерам, которые в Украине. Пенсии на самом деле высокие, то есть куча всяких социальных льгот. Если бы меня спросили, хочу ли я там жить, тем не менее, как бы у меня очень много там родственников. Я бы, наверное, бы не захотел в силу там, своих каких-то амбиций, то есть, потому что, допустим, в нашей стране я могу много чего реализовать, чего я не могу реализовать, чем, допустим, в Беларуси, то есть, там более давит какая-то диктатура, если так можно сказать. Как бы я сам с Беларуси, ну да, я могу, краще краще жить в Беларуси, но на более свободного, демократичного в Украине, то есть хотя эта демократия наоборот она она покажет обратно, что это свобода, которая дозвол беспредела бандитизма, рекетира, да, маньяки и все остальное. У нас в Беларуси все, все есть, у нас бесплатная медицина. У нас очень оперативная милиция, то есть у нас никаких терактов не происходит, только что-то засветится сразу, человека вычисляют. Человек позвонил, сказал, что заминирован вокзал, его сразу вычисляют через три минуты с таксофона, понимаете? А здесь я позвоню, скажу, что заминировано, для меня будут искать. Вот.